Мы присвоили две вторых премии. Значит, я тщательно проверил постановление Кабинета Министров и условия конкурса. У нас было право, поскольку у нас оценка шла в жюри не концепции и не идеи, где обязательно надо присуждать первое место. У нас оценка шла проекта. Поэтому мы не дали первую премию 120 тысяч гривен, но присудили две вторых по 80 тысяч гривен. Таким образом будет говорить бюджет конкурса, выиграл 40 тысяч гривен, но это не вопрос жюри был, это я просто уже комментирую, потому что я знаю, что жюри, журналисты часто спрашивают о каких-то тонкостях там, финансовых, временных и еще прочее. Так вот, поскольку не было первого, а две вторые работы и третье время присутствует на работе, которую вы покажете в картинке, да, то, например, негативные моменты, помимо позитивных, в них всех присутствовали ну, э, достаточно откровенно. Ну, например, одна из работ, премированных на второе место, при всех своих достоинствах, она э, где-то нарушала условия конкурса. Ну, например, стартовый пункт, контактный пункт на Владимирской горке был не в той зоне, где мы указали условия конкурса, а был э, приближен максимально к памятнику национального значения э, монументу Владимира крестителя что я лично высказал, сказал, что такое приближение э, сооружения инженерного к памятнику невозможно, потому что есть охранная зона и есть зрительный бассейн, в котором элемент рядом с памятником начала моста может, быть, э, может вызвать неприятные зрительные ассоциации. А хотя пояснительной э, записке написано, что это место взято именно для того, чтобы не нарушать плавного хода туристов с одной горки на другую. То есть тут есть моменты, которые мы написали в этом решении жюри, что этот момент должен быть проверен с точки зрения памятника охранного законодательства и прочих вещей. Вот. Но зато в этом проекте было э, тоже в нарушении будем говорить конкурса, но это инновация было предложено соединение, ответвление одной из ветвей от этого моста в серединной части в сторону филармонии. И эта часть была сугубо пешеходная, там 45 ступенек, но они не в один ряд идут, а такими пологими группами по три ступеньки, которые достаточно Интересно, что можно было бы спуститься не обязательно на самую верхнюю точку Печатного парка, а спуститься на средний уровень основного входа на Печатный парк. Это очень интересное решение, мне оно тоже показалось интересным, хотя оно заведомо удорожает строительство, потому что добавляется как бы еще там 50 метров строительных конструкций каких-то. Я не говорю о том, что сам мост занимает имеет длину порядка 200 метров. Больше, чуть меньше, в зависимости от точек и кривизны моста. Ну вот такие моменты в этом были в проекте негативные. Ну плюс в этом проекте еще имелось э, две опоры. А, две опоры много или мало? Ну, например, из тех предложений, которые... Из этих четырех предложений, о которых я говорил, мне понравился э, проект с всего лишь одной промежуточной опорой. Э, и они, я, о я... об этом проекте я расскажу позже. Второй проект, э, я сейчас уже могу называть, в принципе, э, мы же уже открыли конверты, об этом сообщили в нашем сайте. Значит, первый проект, который я говорю, это да, испанский проект, испанская компания, бригады. Вот. И там, значит, вот то все, что относится к негативу и позитиву, там присутствует. Второй был швейцарский проект швейцарской компании, вот. Ну, вы знаете, Швейцария гористая страна, очень много мостов, туннелей, поэтому опыт у этой компании конкретно тоже есть большое посредством мостов. Мне в этой работе очень понравилось, здесь они выдержали конкурсные условия, мне, мне очень понравилось начертание в плане этого моста. Он по наиболее рациональным э, участкам э, идет над проезжей частью, потом э, пересекает также, э, нормально пересекает. Э, пешеходный мост к праву, ну, на высоте, естественно, это я говорю о плановом заложении. Потом идет вдоль террасы э, горы нашей на Крещатом парке и выходит с поворотом на место назначения Крещатый парк. И все эти элементы, они имеют всего лишь две номенклатуры. Э, криволинейные их три штуки, получается, одинаковые. И два прямолинейных, тоже одинаковые по одни. Так что это довольно унифицированный э, по конструктиву мост э, мог бы быть, если бы не недостатки, которые там были. Ну, например, положение опор, которое, значит, оно э, на мнение, по мнению членов жюри, несколько неправильно сделано, потому что вот в этих вот э, переломах получается некоторые э, лишние напряжения и так далее. Ну, не буду Сама коробка э, э, моста, имеется в виду, бор, коробка, которая является конструктивом э, вот самой балки этой, она достаточно грубая. Но мне кажется, что эта лабидарность была специально задумана. И колонна такая же, и это все. То есть здесь есть над чем работать. Но надо обратить внимание, что и в том, и в первом случае, и во втором случае эти, эта коробка палки самой, она будет восприниматься снизу, поэтому очень важно, как этот, эта конструкция будет восприниматься снизу. Она достаточно пока еще лапидарная. Поэтому в этом решении были как положительные свойства, так и недостатки еще найденные. Потому он не занял также первого места, но второе уверенное место, вот эти две работы. Вот. И третий, который рассматривался проект, который занял третье место, это значит, мост, но ну, не знаю даже, я еще раз говорю, что мое личное к нему отношение не очень положительное. Это опора, которая идет с позиции жабы, там площадки такой танцевальной в бывшее время. И это гиперболический параболоид из много штучных элементов, который является основной опорой на которую перекинуты арки, ажурные тоже такие арки э, фермы с одной и с другой стороны. Э, у всех членов жюри однозначно э, было ощущение, и оно было высказано, и записано, что конструктивно э, работать такая конструкция эффективно не будет. Я, я согласен с этим, потому что если нарисовать лепюрок, моментах то вертикальная ажурная вот такая в виде кирпичного башня она либо должна иметь несколько более широкое расширение вверху либо очень серьезное напряжение будет возникать в элементах конструкции кроме того показалось ну короче говоря эстетически недостатком этой работы является то что панораме окружающей, возникает э, две арки еще. У нас есть уже одна арка-памятник, еще две эти арки. Это уже какофония. тем более, что и это был основной аргумент вот, архитектурный недостаток. Кроме того, еще технологический был недостаток тот, что опоры, которые часто идут э, вдоль арки, поддерживая, ну, создавая ферму арочную, то при езде на велосипеде, например, частое мелькание и присутствие в близком приближении этих опор они вызовут неудобства. Ну вот так, а мое предложение о четвертой работе, которая должна была честно быть, если не первой, второй, так хотя бы третий, это чистое решение арки, напряженной, симметричной с одной площадки к другой, переходящей, и в центре поддерживаемой опорой, которая связывает кунибулера лестницу ведущую к колонне Магдебургского права. И э, единственное, что колонна нарисована, будем говорить, неинтересно. И я должен сказать, что из-за того, что, как выяснилось, эта работа была в наших украинских э, авторов, и еще одна была работа украинских авторов, которая не вошла во второй тур, потом объясню почему, если будет интересно, то здесь э, в этой работе увидели присутствующие члены жюри что это не столько пешеходный мост получился, сколько эстакада э, транспортная. Понимаете? Mm -hmm. Ну вот недостаток сечения, хотя из всех других работ, из всех семи работ эта работа наиболее э, детально продумана, э, простроена. Э, там даже даны сечения по геологии. То есть э, этот коллектив работал, э, я вам скажу, очень скрупулезно.